Приветствуем вас на нашем канале, который называется Раиса Гриденко «Дача, сад, огород, цветы». Ну что, будем опускать огурчики? Да, но много вопросов у нас уже были в видео на эту тему, каким образом мы ведем в один стебель огурцы. И мы отвечали и показывали дважды, но попросили сейчас очень медленно все это сделать и показать. Смотрите, я один огурчик уже положила, то есть обрезала, смотрите. И вот как, потому что все одинаково не будут ложиться, значит я их просто-напросто так вот, как они им удобно, так и их укладываю. Вот. И это делаю в дни, когда обрезка у меня, в дни льва, в дни воздуха, это водолей, близнецы, дева нет, это дни земли. В общем, у нас есть календарь, лунный календарь зеленых операций, в эти дни мы делаем. Что мы сейчас должны сделать? Вот вы вышли неделю назад из холода, потихонечку, видите, зеленоватые уже появляется, нужна подкормка, но я эту подкормку не делаю, пока не проведу обрезку и не уложу огурцы в спиральку. Что в первую очередь делаю? В первую очередь нужно все огурчики срезать, собрать. Ну, а все время оставляю, видите, оставляю такие кусочки для того, чтобы растение здесь вот не инфицировалось. Сегодня день льва. И можно и собирать, и закрывать, поэтому собираю тщательно до самого-самого. Вот, все, что в баночку пойдет. И затем, теперь работаем с огурцом. Я уже вот здесь убрала пасынки. Вот смотрите, здесь еще не убраны. Вот здесь вот у нас пасынки. Ничего страшного, сразу же отвечаю на вопрос, что делать, если пасынки растут в другие дни. Вот они росли у меня в знаке рак. А сейчас знак лев. Ничего страшного, подросли. Мало того, не только эти пасынки подросли. Сейчас внизу еще покажу. Вот. Вот эти все пасынки убираю. Обязательно обрезаю. Все усики, они нам не нужны. И огурцу не нужны. Вот. Вот таким образом. Так, тот пока оставляю. Вот смотрите, что у меня остается. У меня остаются вот новые огурчики. Вот те, которые цветут. Да, кстати, тут еще сейчас я тоже обрежу огурцы. Вот так вот. Чтобы меньше нагрузка была. От тяжести, вот, если оставлять огурцы, начинают они садиться. Вот смотрите. Уже просел. Видите, даже чуть-чуть вот такая трещина. Поэтому нужно это делать заранее. Ну, у меня не было возможности. Я как раз к видео собиралась вот это делать. И сейчас буду делать. А теперь я хочу вам показать, что я обрезаю. Вот там огурчик еще можно обрезать внизу. Ага, вот есть еще огурчик. Да, он тоже тяжесть дает. Значит, что я делаю? Кстати, огурцы, листья, смотрите, я обрабатывала триходермином, потом гаупсином. Лист здоровый, а вот где было как раз вот это поражение грибковыми заболеваниями, видите, оно засохло. То есть помощники гаупсина и триходермина сделали свою работу, дальше не пошло распространение по листу. И обрезаю дальше. Кстати, листья тоже свое отработали, они, видите, и тяжесть от них идет, они тяжелые, и они уже только собирают все болезни. Итак, я обрезала. Теперь смотрите, я упустила, да, что у меня тут вот этот листик оставляю, а вот таким образом убираю, обрезаю. И смотрите, здесь уже упущено. Но оставляю один лист и вот так обрезаю. И здесь огурчик будет. Кстати, это Арктика. Я чем их люблю, вот они даже тут пасынки вот выдают. Пасынок я убираю, а вот здесь еще будет огурчик. Я даже его пока не трогаю. Когда уже будут огурцы, тогда я уже пасынок буду убирать. Ну, а сейчас я попробую его опустить. Для этого мне нужно... Снизу у меня здесь фиксатор есть, видите? Это дело очень тонкое, аккуратно нужно это все делать. В данном случае я упустила в знаке рак, не делала это. Потому что пусть лучше даже упустить это время, но уже в знак стихии огня, вот лев, я обрезаю, ранки сразу же засыхают, очень, вот видите, вот как оно засыхает.
Это вот раньше было, перед этим у нас были близнецы. Ранка засохла, и сюда не попали никакие споры грибковых заболеваний. Все равно теплица открыта, и, естественно, сюда несется все с улицы, а на улице эти дожди, влага, прохлада, это все влияет, естественно, попадает на наши растения. Смотрите, так, этот я чуть-чуть. Вот, свободный огурец. Касса свободная. Так, теперь опускаю так. Листики мы в сад. У меня бочка занята снова. Так, смотрите, как ложится, так и ложу его. Вот, но мне нужен вот такой уровень. Вот, и на этом уровне я сейчас его... Он каждый раз будет другой, но сейчас для того, чтобы я его не, там, допустим, не прижала дорожкой. Сейчас у нас будет еще мульча, я это делаю, когда уже мульчу поставлю. Но у нас снова идет похолодание. А похолодание это всегда неприятная вещь. Я буду ждать пару дней еще после похолодания, чтобы прогрелась почва. И тогда аккуратненько мы установим мульчу. Очень опасно в этом году ранняя мульча. Я в прошлом году имела этот опыт неприятный. Смотрите, зафиксировала под листиком. Как у нас вот это мы, вот эти завязочки делаем. Это у нас один из видов морского узла. Сюда завязочка. И чем удобно завязочка, очень легко не ткань. Вот. И можно легко развязал, отвязал. И здесь видно, видите, сейчас можно. Это пасынок. Мы его убираем. И здесь видно уже на уровне лица, где у нас будут огурчики. А вот огурчики, а пасынок вот он такой. Просили показать, какой пасынок. Вот видны огурцы. Я думаю, что близко не увидят. Вот так вот. Вот. А вот это пасыночек. Это видно, пасынок, вот присмотритесь, это листики, это будущая веточка. Вот оно как. Ну, естественно, вот этот нежный усик, я их сразу сейчас убираю. Потом по мере поступления усиков будет. Вот огурчик лежит, но это еще не все. Так, мне нужны ножнички. Кстати, для того, чтобы резать, вот на каждое растение у меня снова же банка с марганцовкой. Обязательно марганцовку, независимо от того, какой это день. И вот эти листья, которые лежат на земле, их тоже нужно обрезать. Нельзя, чтобы было соприкосновение с землей у листьев. Это опасно, чревато различными заболеваниями. Вот, смотрите, что у нас получилось в данном случае. Очень хорошо лежит. Дальше будем снова же укладывать, вы будете видеть. Сейчас еще один покажу, как он будет у нас лежать. Вот я его специально уже подготовила. Вот это вопрос, у кого-то ломается. Перед тем, как вот вход в знак льва, у нас был знак рак. Очень хорошо полила растения, и поэтому они более такие эластичные. Если же огурцы не поливались, тогда эту операцию не делайте в любом знаке. Они будут у вас ломаться. Вот так вот. Вот у меня внизу была первая вот эта завязочка, фиксатор. Сейчас я этот огурец освобождаю от веревочки. Это шпагат у нас такой очень удачный, хороший шпагат. И сейчас вот он потихонечку опускается. Вот так вот. Не падай, не ломайся. Надо так это тихонечко делать. Аккуратненько, не спеша. Все успеем. Для того, чтобы все получилось цельное. Вот смотрите, куда он хочет ложиться. Он хочет здесь лежать. Ну что, аккуратненько укладываем его здесь. Видите? Только с дорожечки чуть-чуть. Его отодвинула. И, естественно, здесь уже этот шпагатик я могу перенести в другое место. Вот зафиксирую вот в этой части. Получается, что почему я делаю в один стебель? Потому что вверх расти это уже сейчас. Там и жарко, и растение там при высоких температурах начинает жариться, вариться. Вот смотрите, как интересно. Сейчас лист нормальный, зеленый, когда уже тепло, установилось тепло. А вот листья были, когда вот это было холодно. Питание не работало, корни не давали питания при такой температуре. И вот снова же возвращаемся к тому, где у нас пасынок. Вот это пасынок, видите, он
побольше. Огурчики, они видны. И то же самое здесь. Можно сразу же, и сразу же можно усик, потому что мы даем возможность огурчику вот таким образом здесь находиться. Снова же, смотрите, у нас внизу листья на земле. А это нельзя допускать. Поэтому аккуратненько ножнички и обрезаем. Вот эти тоже. Кто-то мне написал, что это страшный грех резать листья у огурца и у томатов. Да, больше греха, по-моему, и нету. Дело в том, что когда мы ногти обрезаем, мы не режем по одному листу, не по одному ногтю. Мы режем, сразу обрезали. Это то же самое обрезка. И эти листья уже не рабочие, которые внизу. Они свое отслужили. Месяц прошел. Вот это очень важный момент. Никакого греха я не делаю. Так вот, смотрите, тут почему у меня не нравится вот эта проволока. Можно вот эту завязку по-разному двигать. Видите, она вот так была, да, легла. Я ее выравниваю, и она не будет сюда идти. И вот смотрите, сейчас вот эти два огурца, у них идет достаточно и пространство, они друг на дружку не заваливаются, вот, и нормально себя здесь вот так вот. Будет мульча, будет вообще прекрасно. Я покажу, как я это буду делать. Но на сегодняшний день вот таким образом растения уложены. Ну и дальше собираем урожай и то же самое делаем по всем огурцам. Вот смотрите, Арктика — это Арктика, но здесь, видите, под тяжестью уже даже растрескался огурец, стебель. Но нормально, я его опущу сейчас, и будет все нормально, оно затянется и будет хорошо себя чувствовать. Ну вот такая вот ситуация. Кстати, вот еще, давайте подойдем сюда. Смотрите, упущен пасынок. Такое часто бывает. Вот. Спешишь, не видишь, что делать в таком случае. Но не будем же мы терять этот огурчик. Поэтому я вот таким образом обрезал. Затем, когда все огурцы уйдут, я обрежу вот здесь. Вот я думаю, что я уже ответила сегодня на вопрос о том, как ложить огурчики. Вот снова же здесь у нас это пасынок убираем. Каким образом ложить? То есть я их собираю урожай, обязательно нужно собрать урожай, обрезаю все, что можно обрезать, то есть лишние листья, усики, пасынки, для того, чтобы облегчить участие. А вечером у нас будет обработка. Но это отдельная тема, и мы о ней будем говорить чуть позже. Раиса Греченко, Александр Волик показали вам, каким образом мы формируем в один стебель и укладываем этот стебель вниз. Огурчики Арктика. Это не для всех огурцов, кстати, подходит. Это партенокарпики, это урожайные огурчики должны быть. Если же у вас огурцы просто старые какие-то сорта, то нет смысла обрезать, потому что вы вообще не получите урожая. Там особые другие подходы для тех огурцов. Вот, пожалуйста. Вот такие огурцы, очень вкусные, ароматные, уже столько лет. Мне они очень нравятся, и семье нравятся. И свежие, вкусные, и в закатке хрустящие зимой. Ну что ж, мы прощаемся с вами. Всего самого доброго. До новых встреч в новых видео. Пока-пока. Будьте здоровы.